Всем привет, ребята! Меня зовут Мира. Сегодня я хотела для многих гача-клуберов, туберов, показать одну такую штуку, о которой, возможно, не все люди знают. Да, кто-то думает, что я уже давно забросила гача-клуб. Нет, я им даже... Боже, матерь моя божья. Почему такой большой звук? Смотрите. Допустим, берем вот этого персонажа. Вот. И персонаж, который будет танцевать. Допустим, в гача-клубе это мой персонаж. А видите, на самом деле, вот такой. Или вот такой даже. Главное, что ему надо вернуть руку. Что это? Парень без руки называется. Есть такой вот танец. Кстати, это тоже моя ось была когда-то. Это мне создавала... Ой, я изменяюсь. Это мне создавала моя подписчица, подруга. Так. Давайте сначала зайдем сюда. Ой. Ребят, сейчас не обращайте на нас, что это не то, что вы подумали. Видите, не изменяет мне. Давайте вот ставим такой фон. Любой фон можете поставить вообще. Так, это не то. Вот видите, допустим, он танцует. Допустим, я сижу под ним. Ладно, я пошутила. На 32-й страничке вроде бы. Да, на 32-й страничке есть это. Нет, это моя. Вот. А у меня другая поза должна быть. Вот. Сюда. И сюда. Ему, видите, сейчас заходим в эффекты. На хайт, вот. И убираем ему просто руку. Алло. Вот, убираем. И делаем сейчас. Вот как бы. Не надо нам. Если что, это и без paint. Здесь вы можете просто рисовать и развлекаться. В общем, это очень прикольно, кстати. Не надо, у меня есть. О, давайте крутнем. Никогда такого не видела. Спасибочки. Вот заходим в киллер. Это я не знаю, для чего делала, но... Для чего-то мне надо было это. Вы же не знаете. Убираем. Все, кроме руки. И нам нужна. Видите, хочу сейчас поменять руку. Ну, рукава в смысле. Ну, просто именно на данный момент сейчас. Такой рукав я видел где-то.
Так. Черный. И тут черный, значит, надо. Заходим в профиль. Ну, в смысле, в студию. И добавляем нашу руку. Видите, у нас есть такая ручка. Теперь нам нужна любая поза, которая подойдет. У которой будет такая рука. Но это не такая. Видите, эту штуку ставят. Я не знаю, где, блин, я это раньше находила. Вот что-то вот по типу той руки надо. Куда ты пропал? О, вот, кстати, вот это подойдет. Давайте поставим вот так. Вот, кстати, многие ютуберы этого не знают. Кстати, меня можно сделать поменьше. Хотя мне побольше надо. Или вот так как-нибудь. Вот и кажется, что он держит вас. Двигаем сюда. И рука. Еще кто-то спросил, вот видите, здесь написано киллер. Да. У многих есть такая проблемка. Кстати, вот это надо будет убрать. Ростоподъем, где это убрать? Так вот, заходим в киллера. Ну или что у вас там написано будет. Это уж не знаю. И просто стираем все. Вот вам. Кстати, недавно будет видео про это. На это все. Всем пока.